неужели у нас, у москвичей, не хватит сил отбросить врага? Хотите на фронт? Идите! Нечего здесь сидеть и музицировать. Я обязан защитить свою жену и будущего ребенка. Винтовка Мосина. Затвор. Тоже мне солдат. В очках и с маникюром. Раз Красная Армия доблестно дробит, давайте нашими детьми дыр затыкать. Они наши защитники. А как я сыну объясню, почему дома штаны протирал, когда все мои дети их на фронте? Ополчение создается в помощь армии. Копать, строить, диверсантов ловить, не более того. Эти задохлики, они же не дойдут. Кто надо, тот дойдет. А я вернусь. Пьески солдатской жизни где-нибудь пристрою. Добровольцы вас потерял на новую пьесу. Сейчас. Обещай, что вернешься скоро. Обещай. Обещаю. Враг рвется к Москве и уничтожит там все, что нам там дорого. У вас есть семья в Москве, Раскин? Русский писатель даже на фронте не расстается с классиком. На этих тихих склонах у жаркого огня большой отряд влюбленных зачислили меня.